Я струйками дождя стекал по вашим окнам, став ветром, вашей скатертью играл, по вашим проводам струился током, над вашей крышей звездами сгорал. Я помню день и знаю, не стереть мне с бессонной памяти нелепый приговор. Не мог я согласиться с этой смертью, и мысль о вас вживалась мной в простор. В длину 2 шага, в ширину полшага. Товарищ гас в махорочном дыму, и думал я, вдруг победит бумага, так нагло предназначившая тьму. Не будет рядом несогласных с этим подробно, судорожно муку представлял и умирал, и становился светом, и струйками дождя вас обнимал.